Рыба есть? Не, рыбы нет. Катаешься, что ли? Да. А там Велорыбалка? велорыбалка. Или городской сумасшедший? Каждый сходит с ума по-своему. Айхолот установил на велик? Паноптикс. О, смотри, котяра какой. С ошейником. Привет, друзья! Вы смотрите программу Only Spin, и в этом выпуске мы расскажем вам о таком направлении спиннинговой ловли, как тараканинг. Расскажем, какими приманками мы ловим, поделимся какими-то небольшими нашими наработками, секретами, скажем так. Первое, о чем хотелось бы сказать, что эта ловля на, наверное, 90% она визуальная. Соответственно, надо иметь хорошие поляризационные очки, неплохое зрение тоже не помешает, мягко говоря. Вот. И, соответственно, мы идем по набережной и высматриваем рыбу. Увидев рыбу, пытаемся предсказать, скажем так, траекторию ее движения. Забрасываем ей таракана или нечто подобное, как угодно ее можно назвать, там каракатицу. И смотрим реакцию, либо поклевка, либо головлю, абсолютно все равно. Всю рыбу, Вон. как Да, на ладони. Сажал сейчас, вон. А, вот тот? Да, мелкий, но вот это что-то схавал. Идет. Опа, есть. Но кто сделал эту рыбу? Толян, получается. Толян и Коста. Очки посветлее. Это небольшой, но сработали четко. Команда. Команда. Экипаж Давыдов Назаркин на взвешивание предъявляет одного головля. Ну вот такая она ловля на тараканов, скажем так. Ну вот прикольный. Хотя вот единичный не так часто клюет. Но вот этот среагировал сразу. Толян его увидел, я хорошо кинул с опережением где-то в метр так от рыбы примерно. И он практически сразу взял. Без инструмента? Да. Так, ну у нас варианта два. Либо идти, ну, наверное, придется идти. Я думаю, сходим, отпустим его аккуратненько, чтобы он жил дальше и радовал нас. Пойдем. А потом вернемся на место уже и попробуем еще кого-нибудь доловить. Пока вот раннее утро, такого прям солнца-то нету, и реально не очень видно хорошо рыбу. У Толяна очки посветлее, вот сейчас очки, я думаю, сыграли, он увидел. Я его не заметил, но потом, когда он мне уже показал, куда смотреть, я нацелился на него. Ну, это как стандартный размер? Нет, это мелкий размер, я бы сказал. То есть, ну... Там, конечно, наверное, от сезона к сезону, но в целом в прошлые года такие как бы клевали редко. То есть более крупная рыба. Надо что-то придумывать с подсачником. 5 метров не хватает. Какой-то, ну, то есть местами есть подъемник, на набережной. набережной. А тут подъемник, а набережная под уклоном. То есть его придется как бы кидать. Ну, есть места, где пятерки хватает с перелезанием, но ну, вот конкретно здесь не хватает. И это четверка. Да. Ну, что-то она получается по факту там под пятерку. С ободом и с этим. Ну да. Вот, все, он отличненько ушел, спокойно, бодро. Через день-два у кого-нибудь еще раз клюнет. Дальше кидай прямо до травы туда.
Ой, есть. Дожрал, а ты говоришь, не дожирает. Блин, ну как? Ну я специально оставил, короче, думаю, наверное, дожрет, не стал выдирать, потому что не почувствовал рыбу, и вот он сел, короче. Сколько тройников? 2, я вообще не понимаю, как он сходит, то есть 2 острейших тройника, он уже сидит, и почему сход, не знаю. Вот. Обидно, но прикольно. Сработала тема вот оставляния, то есть я раньше подсекал, грубо говоря, и выплевывал, и не было дожора. А тут вот сейчас я специально оставил, прям думаю, оставлю. Ну они суганулись, ушли. Ну конечно, я его ж тащил. Теперь давайте подробнее остановимся на используемых приманках. На самом деле, ну так глобально я ловлю 3 года, наверное, эту всю историю, и перепробовал кучу всего. Вот. В принципе, наверное, вот так выглядит одна из коробок. То есть, по сути, их глобально всех тараканов можно разделить на каких-то плавающих штуковин, да? Ну, вот такие вот плавающие с крылышками, просто плавающие. Либо силиконовые. По первому, скажем так, опыту я больше отдавал предпочтение силиконовым вариациям. Это вот я сам делал, это вот тинковские лягушки, это вот такие истории. Это вообще из детских игрушек. Ну, вариаций на самом деле много. Но когда вот я стал ловить больше, пришел к выводу, что вот у меня, лично у меня, не знаю, но тут каждый, наверное, под себя должен подобрать то, что ему под руки, под стиль ловли больше подходит. У меня работают лучше заводские какие-то пластиковые истории. Я для себя вот по сути на данный момент уже, ну, за исключением каких-то новинок и самоделок, остановился на 3 приманках. И если я ни с чем не экспериментирую, не пробую, то я ловлю вот 3 типами приманок. Это такой вот тинковский таракан. Это дуо. Причем у дуо вот такая история. Это кроулер, по сути, но у него вытаскиваются крылья, и им можно ловить уже не как кроулером, а как обычным тараканом. Вот, крылья там откручиваются, ну там все просто, есть инструкция на упаковке. Вот, тут он как бы больше колбасит его вот так, но так как ловлю там в 90% происходит с парапета, с высоты, то свойства кроулера здесь как бы не нужны. Здесь по сути вот играет именно вот таракан, чтобы он максимально естественно прыгал по воде. И 3-й таракан, это, ну, самый, наверное, известный, это Sakura Noto Bug. Вот. Но могу сразу сказать, я его использую только как поисковая такая, поисковая супер дальнобойная приманка, потому что, ну, если сравнить вот с этими 2, он однозначно проигрывает по качеству поклевкам и по реализации, но он очень хорошо летает, им можно далеко пробивать. И вот поэтому вот с набором таким, по сути, вот такой основной набор. Было много у меня всяких историй, которые легкие. Они вроде как прикольные, они прикольно играют, но с ними все тяжело, они не летят. То есть, когда головоль там чуть подальше стоит, в него надо попасть на опережение. И поэтому все, что там условно меньше 2-2,5 грамм, я отбраковываю, потому что не получается качественно наловить. Вот, в принципе, вот с этими 3 приманками можно поехать и вполне поймать головля. Но, опять же, повторюсь, можно поймать на любую. То есть я и на силиконовых тараканов ловил, но тут больше, наверное, кому как понравится, кому какой стиль проводки подойдет. По сути, по стилям проводки их 2. Могу, в принципе, показать. Сейчас так, если побыстрее. Есть! Ну, что, подсак нужно собирать. Который... давай.
Так, у нас подсак, вот мы на велосипедах передвигаемся. Палка и сетка. Ну, я, честно, я не смотрел, я что-то задумался, думаю, крэнк, что ли, поставить. Даже не видел визуального контакта. Может быть, это и хорошо. Ты сможешь сам собрать? Паузу выждал. Просто у меня камера. Люблю камеру подарить. А вон он там. Да, он еще в тень зашел. В тени тут плохо видно. Держись. Команда же. Все, туда пойдешь? Да. Пойдем. Вот такое вылаживание. Сейчас вот вниз спустимся, и там примем. У нас палка подсака 4 метра, и это мало, не хватает. Мы пробовали, я перелезал ограду, вытягивал руку, и все равно мало. Так, смотри, как действует. Я сейчас оставляю его здесь и отпускаю леску. А ты тогда потом мне подсак принесешь. Давай. Интересно, да? Побежал. Побежал. Сидит? И Сейчас я к тебе приду. Какой же срач здесь, а? Слушай, а мне кажется, мы можем с корабля половить. Че, пройдем там и все. оп. Принял. Ну, на самом деле, я думаю, такого на моей снасти можно было и поднять. Ну, раз мы с подсаком. Да. Его же просто отпускать надо, потом переходил бы все равно сюда идти. Ну, хорош. Да, в такой сложный реально день по клеву, то есть рыба, ну, совсем не активна. Явно прям большинство головлей просто 0 реакций, они это. Ты как всегда без инструмента. А, да, кстати, я в лодке забыл. Так. Ну вот, мы поймали жителя ЦАО. Как он относится к большому количеству самокатов в центре города? Давай какую-нибудь фотку сделаем. Да. Все. Отпускаем? Давай. Мы, естественно, всю рыбу отпускаем. Подсак еще доработаем на базе какой-нибудь удочки 8-метровой. Все, спокойненько уплыл. Я думаю, денька через 2 может кого-то порадует еще хорошей поклевкой. Ну, Константин, мы тут уже все обловили. Все? Но мы здесь уже разок прошли. Я этого боялся. Но, Честно говоря, предполагал, что в выходной день хорошую погоду я здесь буду не первый. ну, по будням здесь поинтереснее. Но мы уже кидали. Только один сход был, и все. Что-то сегодня вообще как-то не активно. А те дни? Ну, Димон был неделю назад, было прям неплохо. Что-то большое было? Димон, что у тебя было? Че? Что у тебя было большое? Полторашка. Ну, вот у меня кило 400 был. Единственный. С единственной поклевки. Чуть больше недели назад. Ну, у него в понедельник, он говорит, вообще было
активность очень высокая была. Короче, уважаемые телезрители, вот эти люди сделали так, что мы сегодня не поймаем рыбу. Мы сами в попытках ездим, тоже снимаем. Так что еще есть участки. Надежда есть. Да, надежда есть. Мы вот Но тоже... велосипед, мне кажется, тут мешает. Нет, на самом деле вообще. Ну, то есть у нас точка там и Ладно, мы точка... слишком много разговариваем, надо рыбу ловить. Точка километра. Ладно, давайте. По поводу проводки, по сути, я применяю два типа проводки. Это такой прям мелкий-мелкий-мелкий окуневый дрочь, когда таракан просто лежит на воде и вот так вот лапками он передвигается и вот так вот дрожит. То есть это палкой просто делаешь такой мелкий окуневый дрочь. Либо вторая проводка, иногда она работает лучше. Это чуть-чуть как бы протягиваешь таракана, он чуть-чуть подпрыгивает вот так вот. Тук-тук-тук, как бы прыгает лапками по воде. Две основных проводки, больше в целом все, что я не пробовал, наверное, не нужно, скажем так. О-о-о. Еще один. Ну давай. Ну зря остановил. О, головы как заведены. С разворота давай. Ковалки. Также еще хотел сказать, что помимо тараканов, по сути, есть приманки, которые относятся к другому классу типу, но они неплохо дополняют тараканов, и по сути это тоже визуальная ловля, тоже прикольная, но они плохо управляются с высоких набережных парапетов, но если где-то есть возможность спуститься на пристань, там как угодно, то их стоит точно использовать. И, наверное, выделю вот 3 топовых таких, которые нужно иметь. Это Рич Рафаэль, такой, не знаю, стик, наверное, его можно назвать. Не стик. Как он называется? Слайдер. Хрен его знает. Научно, не Слайдер. знаю. Тонущий безлопастной воблер. Что-то я затормозил. Пока-пока. Такой вот поппер. И он, кстати, как волкер, можно его проводить. То есть он такой вот универсальный. Размерчик хороший, хорошо летает. Вот. Знаю, что Леха Шанин на него прям очень любит ловить, поэтому тоже имею его, и он иногда выручает. Ну и классика жанра, это прям топовый вокер в своем размере, наверное, не имеющий аналогов и конкурентов. Хотя, может быть, сейчас китайцы что-то и наштопали, я особо перестал за этой историей следить, но это Смит Тавади. Прям must have, как там говорят сейчас молодые пацаны. Здесь, кстати, может кто-то спать. По чистому месту. Флюрик толстоват, что ли? Ну да. О, это голова. Жири что-то. Вон, жири. Я же сказал, думаю. Давай, работает. Блин, жалко, он его перехлестнул, он бы добрал его. Давай, кидай. Доберет, он активно. Кидай так же на чисто туда. Но он не работает. Он не работает. Тавади не работает. Должен... Да я знаю, то ли флюр толстый, то ли палка. Хотя палку-то я дрочу нормально.
было. Кто это? Есть! Не Толян, ругаться, я не знаю, как ругаться. без мата. Я не знаю, как без мата просто в этой рыбалке. И причем непонятно, кто это, Жерех или Голава. Непонятно. Сигареты не простите. А мы не курим. Снимаешь зачем? Мы видео снимаем про рыбалку. А, Я же чувствую рыбу на крючке. Я вот оба раза я почувствовал рыбу на Да у крючке. него тонкая пленка вот эта, мне кажется, во рту такая, кожа. И она вот, как бы, если он цепляется за нее, он также отцепляется. Если не проткнул ему губы. Есть! Есть! На попер! На попер! На попер! Как сработала тема этой головы. Друзья, подожди, под корабль пошел! Мы еще такие говорим, как Шанин ловит на поко-поко. Нет, Жерех. Не, голова. Головой хороший. Офигеть! Оп. А за ним еще один. Шанин, как ловит на пока-пока? Как Шанин ловит на поко. Тихо. Дерю, это просто монстр. Да, можешь Полторашечка. сам достать, а то на камеру. Полторашечка. Все. Все, Лех, теперь мы поняли, как ты ловишь на пока-пока. Мы такие, да, Леха, как он ловит на своих горных реках на пока-пока. Вот. Разловили, Лех. На Москварике тоже поклевывает. Тихо, держи. Держу. Все. Вес взят. Это полтораха железно. Я как бы не под двуху. Ну не, наверное, двухи не будет, но полтораха железно. Это вот, которые ходили, мы их видели, и мы думаем, они не дерущиеся, просто не дерущиеся. И вот он. Ну давай. Хочу завесить. О, ничего себе. Фоточку сделаешь? Ну, конечно. Голавль в корабле, как вам такая история? Ну, Да. как бы да, такой антураж. Это корабль, теплоход «Аншлаг». Мы на нем плывем по Волге, тур по Волге. И вот он в пене. Монстрила, смотри какой. Ну это 50, наверное, может 52 сантиметра. Так. Вот такой поппер. Причем, кстати, строгая была градация. Толян мне подсказал на Таваде половить. И вот на Таваде были прям жереховые несколько атак, ну увидите. А я потом такой думаю, блин, мне реализуется что-то, попробую поппер. И вот на поппер именно голавль со второго раза дожрал. Вот такой огромный. Очень хороший. Красавчик просто. Так, смотрим. Не, нифига. Казалось, Ну мы- минус пацак. Ну, сейчас взвесим подсак, ну кило 100, наверное. Так, все, тогда его отпускаем. Ну все равно кабан. И главное на поппер. Давай сам там что-нибудь это. Все, пошел. Снимай, смотри. Видишь? Ну, конечно. Вон еще видно. Кстати, тоже видно. Конечно. На этом все. Вы смотрели программу Only Spin. Подписывайтесь на наш канал, делитесь с друзьями, ставьте лайки. Всем пока. Ту-ду. Ту-ду.